Начиналось все с Лисичанска, это было еще 19 числа, в составе которого ходил это 13 батальон, первый батальон. Это, да, были потери максимальные. Я вам скажу, да, было трудно. Бой тоже был 8 часов, если сравнить с этим. Ребята были уставшие. Потом, когда уже взяли тут сами Лисичанск, Лисичанский нефтепербаточный завод, потом пошли дальше, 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 вот, как вы правильно сказали, это был рейд. Что ему сказать про этот трейд, чем дальше мы заходили в какой-то город, чем дальше мы шли ближе к границе, тем скажу меньше потерь всего было. Потому что вот люди, которые уже проходили какой-то данный опыт, какой-то данный участок территории, они уже, получается, приобретали опыт, соответственно. И тот, я даже помню, сейчас он уже командир первого батальона, это майор который нас учил который нам, с нами занимался каждый день, да, мы проводили больше времени на полигоне. но благодаря ему и Михаилу Забродскому, который мы проводили в 2012-2013 год, большинство, 80% в году мы проводили на полигоне. Благодаря им двоим, вот этим офицерам, я вам скажу, что каждый раз мы получали определенный опыт, и потом они как на, нас учили, они сказали, ребята, забудьте то, что мы вас учили. Да, себе отложите в голове, но чем быстрее ты бегаешь, чем ниже ты лежишь, и чем больше в тебя срабатывает инстинкт самосохранения, да, и вот с каждым разом, с каждым разом мы приобретали все больше и больше. На сегодняшний день, что я могу сказать про этот рейд? Да, я вот рад, что я попал в состав 95-й бригады, я контрактной службы. Да, я рад, что у меня вот были такие командиры. И да, я рад, что на сегодняшний день я остался живой, и второй год я уже здесь с ребятами. Но самое главное, это во всех полностью, это когда при штурмах, всем остальное. Это когда командир показывает, что на самом деле он командир, и он начинает уважать. Это было, я не помню где уже, когда Забродский сам лично сидел на БТРе и накрывали градом. Вот он сидел, а все офицеры там попрятались в окопы. И потом уже, когда я с офицерами разговаривал, он говорит, ну неудобно как-то. Когда, когда вот командир 95-й бригады сидит, а мы там сидим в окопах. И начали все выходить. Человек заслуживает уважения. Так же самое, например, когда я отправлял людей, они не хотели, потому что мы рады. Я сам пошел туда, потом потянулся еще коллега, как говорится. И мы сидели там в окопе на спостряжном понту. Накрыла градом. Слава Богу, там попали у квадрат, который не попал в тот. Может, просто такая удача, может, просто я не знаю, может, за то, что у меня фамилия такая, как говорится. Вторые сутки то же самое. Когда люди посмотрели, что вот сам командир ходит туда, за них сидит, за них все это делает, да, они начали уже ходить и говорить, да, вот, Николай, мы с тобой туда. Николай, да, не вопрос, что скажем, мы а то сделаем. Все зависит везде. Любая команда, любой, любой прорыв, любое, я не знаю, там, занятие обороны, все остальное, это все от командиров зависит. Насколько они ее уважают. Есть люди, которые, да, которых не уважают. То есть они все там показали с, с плохой стороны. Люди, конечно, не будут к ним потягиваться, они не будут слушать, соответственно, команд. Это, соответственно, уже ланка, цепочка разрывается. То есть уже какой-то экипаж выпал, который должен прикрывать. Любые, абсолютно, я же говорю, это трейд, любые команды. Это мое мнение лично и от людей. Это все зависит от командира. Насколько он хороший и насколько он нормальный.